Севастополь. Город неувядающей славы русского флота. В этот день празднично было на улицах Севастополя. На рейде парад принимал командующий Черноморским флотом адмирал Горшков. Черноморский флот. Его флаги овеяны славой Ушакова и Нахимова, славой революционных матросов, броненосца Потемкин и неустрашимых героев Великой Отечественной войны. Учебное парусное судно «Дунай». Праздник открыли самолеты-знаменосцы. Владыка морей Нептун явился поздравить черноморцев с праздником. И как сказочные богатыри за дядькой Черномором вышли из пучины солдаты морской пехоты. Здесь в заплыве участвовало 5000 моряков.